Зацепился по всем. Ебать! Поэтому я здесь не захотел ехать. Снимай, У меня камера снимает. Я перебрался. Ехал, а потом все, прыгнул. Полез.
Куда ты его вкручишь, куда ты его Вот, вкручишь? вот так держи. Нет, влево, влево. Нет, это вправо, влево. Давай, еще влево, еще влево. Вот. Газуй. Стоп, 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 стоп. Похож на плохую массу. Руль влево, ё. Дэн, подожди. Не, все на максимум, да, по-моему? Нет, еще один щелчок. Не, все, похоже. Еще. А зачем тебе, погоди? У тебя две У нее тормоз Зачем? что ли, бес? Нет, айгарянки не мотай. Дэн, не знаю, что мне не Мы дали. зацепили Игоряновский трос Ну, за, стучи, блядь, иди, площадку Никит, ну чё? под хайджек. Чтобы ее не потерять. Я не пойму, зачем спускать. Ну, сейчас мы заведем ее с тобой. Держи. Ну, я выйду сам. А, так? А как же вы так умудрились бросить, блядь? Кого? Да, блядь, мою красоту. Все, да, давай. Давайте кто-нибудь один командуйте, что, блядь. Подождите, Горек, подожди, мы-то не можем тянуть. Ты идешь, блядь, что? Командуй. Давай попробуем, ничего. Сейчас я подыму. Ты видел? Ром, ты видел? Вот так. Одни зубы, блядь, делают. Короче, это ты у тебя в машину усажу, блядь. Вот, Вань, блядь, посмотри на меня, Вань. давай с крыши УАЗика. Охуеть, блядь. Хоть где-то искупается, блядь. Ёбаный в рот. Юр, ты его видел, что творится? Крути стартером! Это лебедка лучше помоги, а не стартер. О, давай. Ребят, Ой, Юр! Я уберем трос. Давай. Я Андрюхи тянет, блядь, ты посмотри, что творит. Вот, садись. Ну и что, блядь? УАЗик вытаскивает. Вася, тянет? Да. Все живы? Своей лебедкой поднатяни. мою натяни. Юр, свою лебедку натяни. Да, тебе надо лебедкой своей помочь, Игоряну тяжело. Подожди, Юрик. Ща они там тут. Подожди, они не тянут, у них запуталось что-то.